Я могу понять, как работают твои легкие, просто посмотрев на стопу. Это зона проекции легких на стопе. Если здесь есть напряжение, то человек дышит поверхностно. Воздуха не хватает. Это движение называется раскрытие грудной клетки. Оно снимает напряжение, расслабляет и улучшает функцию легких, помогает восстановлению после бронхитов, при кашле курильщика, после пневмонии.